Всем привет, ребят! И с вами Кацуми. Сегодня я решила сделать мини-обзор на Рэмси, так как у него под видео. Попросили сделать видеообзор. Вот я его делаю. Да, я его делаю поздненько. Такс. Начнем с оформления. Шапка нормальная. На Ави аниме. А вот теперь вопрос. Gacha Life это та же аниме. Почему ты ее не уважаешь? Ну что ж, давайте посмотрим хотя бы одно видео. Это видео выпустил сегодня. И да, а сейчас лол. Он не любит гачу и сделал на нее обзор. И под его же видео озвучка сериала. Лол. Ну ладно. Я надеюсь, что звук вам передастся. Да. Ну что ж, ладно. Погнали. А у меня сегодня будет обзор на тебя. И, конечно же, я об этом видео и попросила. А сейчас Ниппон. Такс. На этом моменте я остановлю. Все. На этом все. Критика закончена. Да. Да. Ага. И озвучивать мое видео. Да. Окей. Ару, тупо ару, как он произносит мой ник. Во-первых, не через 10 лет, а через 10 тысяч лет. О, а вот здесь уже. Лол. Ору с озвучки. О. И здесь я остановлю. А в общем. Да. Хэппи-энд будет во второй серии, если она будет. Ну а вот по какой же причине ее не будет?
Видите, да? Окей, да. Это пилотка. Это пилотная серия. Да, конечно, мастер фотошопа, блин. Окей, да. Окей, да. Все. Ну ладно. Я, наверное, не буду раздлинять это видео, так как я его снимаю очень поздно. Да. Поэтому, как ты и хотел, получай... Ой, секунду. Получай свой видеообзор. Вот. Это раз, это два. Ну что ж, на этом все. Всем пока. Надеюсь, что таких видео больше не будет. А на этом все.